А стреляют нас почти 4 стороны. Не поймешь где. Вот оттуда и отсюда. Видела наверх, я не пойду. Мы уже оттуда текали не раз, так что я туда не пойду. У нас и рядышком вон в Терекон приземлялась, ну, летела, и вот тут рядом приземлялись у нас снаряды. Люди бежали. У нас вода есть. Вода у нас внутри. А по поводу еды? Ну, кушать нам привозят, ну, гуманитарки. Ой, мамочка. А ну давай бегом сюда. Pour échapper aux bombardements, aux violences de la guerre, Tarana s'est réfugiée à 15 mètres sous terre avec toute sa famille. Живем на что делать, никуда идти. 6 месяцев мы On живем. vit ici depuis 6 mois. Очень трудно. C'est très dur. Первое время вообще не было. Au début, il n'y avait pas de света. lumière, pas Мы d'électricité. как On vivait comme des эти chauves-souris. жили. Héritage de la guerre froide, cet abri anti-atomique était censé protéger les mineurs soviétiques des bombes américaines. Il accueille désormais des dizaines de familles qui ont tout perdu. Des femmes, des enfants, des personnes âgées, pour qui la paix n'est qu'un lointain souvenir. Мужа ловит, она как летала, воздуха половила и принесла сюда. Можно мир будет. А вы верите в мир? Нет. И почему? Нет, невозможно. А как можно с ними жить, если они кричат, что не защищают? А какое они защищают? Они дома разрушают. А потом спирают на эти ДНР и на этих ополченцев. Еще и нас с детьми террористами обзывают. Ну как можно с ними нормально? Нет, конечно. Adossée à la frontière russe, la région du Donbass n'a jamais reconnu la révolution ukrainienne, ni ses nouveaux dirigeants pro-européens. Elle a organisé ses propres élections et proclamé son indépendance. Depuis cette sécession, une guerre l'oppose à l'armée de Kiev qui essaye coûte que coûte de reconquérir son territoire perdu. En moins d'un an, cette guerre civile a déjà fait près de 5000 morts. Devenue la capitale d'une république que personne ne reconnaît, Donetsk survit au rythme des trêves et des bombardements. Les salaires des fonctionnaires ne sont plus payés depuis des mois. Les retraités ne touchent plus leur pension. La distribution de nourriture, c'est seulement pour les gens du quartier Petrovski aujourd'hui. Mais cette république autoproclamée s'organise, soutenue par la Russie. En l'absence d'un chef reconnu de tous, le Donbass est livré aux mains de politiciens fantoches et de chefs de guerre. Ils sont les nouveaux maîtres d'un pays qui n'existe pas. Une fois la nuit tombée, ce sont les miliciens qui tiennent les rues de Donetsk, la capitale. Des amateurs en uniforme. La plupart d'entre eux sont des civils, reconvertis en combattants. Chargés de faire respecter l'ordre en centre-ville. Ces volontaires de la police militaire ont autorité sur tous les hommes en armes. Entre ces miliciens qui font la loi et les civils qui n'aspirent qu'à une vie normale, Donetsk cherche encore son équilibre. Ну, на самом деле, это не самый лучший показатель, то есть, что дети не реагируют на вооруженных людей. Но, с другой стороны, это показатель, в принципе, они знают и не пугаются нас, что мы пришли защитить их. И несем службу для того, чтобы, в принципе, они могли кататься на этих паровозиках. Rien à signaler pour ce soir. La patrouille peut regagner sa base et retrouver son chef, un ancien homme d'affaires devenu commandant à la faveur de la guerre. À Donetsk, tout le monde l'appelle l'Américain.
Avec un style bien à lui, le commandant Spiegel règle les différends entre les bataillons de l'armée séparatiste. Я хотел там кого-то из ребят спросить. Рязань. Что за... Знаешь его, не знаешь? Кто это? От какой подразделения? Дай мне любой материал на него, я его повяжу сейчас. Давай. Давай. За кого ты говоришь? За Жигана. Do you face a lot of problems? Yes. I don't like to, but I have to say we face a lot of problem and trouble and all kind of stuff. A lot, because you have to understand it's like thousands and thousands of people. It's not 100% a soldier, and that's what actually we do right now. We are converting the self-vicious guy in the army to a real soldier. Русского автомата. Хотите посмотреть? That's how it's supposed to look, right? Without that part. That's the... see? That part is absent here. That piece was going forward. А русские вам помогают? If somebody would say this is a Russian army here, that's wrong. That's not wrong. Yes, they help us. Absolutely. That's right. There's no way to cover. They help us. But that's the help. And look what happened in the Ukraine. Who helps the Ukraine right now? Half a country in the world tried to help them. For what? Just for what? Le commandant Spiegel est appelé en urgence. Il doit se rendre sur la ligne de front, au cœur des combats. 3 de ses hommes l'accompagnent, des combattants russes aguerris qui ne souhaitent pas être filmés. Right now we go to the airport to pick up an emergency. We got one Ukrainian guy in very bad condition, something injured with his leg. We're going to pick him up and bring him to Ukrainian side. That's what we're going to do. We're going to the airport right now. Les soldats de l'armée ukrainienne sont encerclés à l'aéroport. Pour évacuer leurs blessés, ils doivent les confier aux séparatistes. Why are you doing that for your enemy? Why are we doing this? Because we're trying to save the people's lives. Even he is a soldier, but he's still the... Да. Да вот мы перед мостом, чего ты? Дядя, стой. Откроем окно. Мы едем раненого забирать с аэропорта. В курсе, нет? Полиция военная, бля. Все, мужики, мы поехали. Прямо. А вот они стоят, наверное, нет? Притормози. Вон они, блядь, стоят, хуй плетышься. Ты что, сука, бычара делаешь? Что делаешь? Выкинь вообще свою камеру. Она, слишком ты любезный с ними. Особенно ты. Я очень крым. Stay here, okay? That's it. They don't want me to go? Мы не будем выключать. No, you cannot. Stay here. It's very dangerous right now. Les hommes qui tiennent l'aéroport ne répondent qu'à leur commandant. Même avec le chef de la police, je n'irai pas plus loin. Lui poursuit sa mission. Nous nous retrouvons 2 heures plus tard au pied d'un hôtel du centre-ville. The blood was in downstairs. We took the guy from... We transport the guy in this car. That's probably still his blood up there. It's very bad injury. His face was off and he lost his, I believe, the left hand. Finally, in the nighttime, we get the time to pick him up. So the both party will stop shooting. We pick up the guy and transport to Ukrainian board. That's where we give him to Ukrainian soldier and come back. To be honest with you, I really, really hope if something's going on with me and I will need the help, they will help us too. End of the mission, yeah. Happiness, end of the mission. Alors que les militaires se battent aux frontières de leur nouveau territoire, les politiques tentent de l'administrer. La République s'est même dotée d'un parlement. Candidat malheureux à la présidentielle, Yuri Sivokonenko ne se déplace jamais sans escorte ni garde du corps.
Depuis qu'il a été désigné député, c'est un homme très sollicité. Dans quelques minutes, il doit inaugurer un tournoi de volley. Ух, какой зал, как классно. Ну да, потому что меня приглашают, чтобы рассказать. Мы совместно вот с министром, нам так проще будет отбиваться от вас, да? Да. Несмотря, вы проезжали сейчас, слышали, что идут боевые действия, что идет обстрел города, но тем не менее задор и желание людей посостязаться на спортивной площадке, он превыше всего. Поэтому это самое яркое подтверждение, что Донбасс живет и будет жить, и созидать, и творить, и строить, и любить. Спасибо вам большое. Пожалуйста, с праздником всех. Ce politicien est encore novice en affaires publiques. Comme lui, la plupart des responsables de cette république autoproclamée sont de parfaits inconnus. Ну, это не одноглавое государство. Le député découvre les joies et les surprises de la politique locale. Земляки, братья и сестры, спасибо вам большое за тот жизненный потенциал, который исходит от каждого из вас. Lишнее подтверждение тому, что Донбасс никто не поставил на колени и никому поставить не дано. Le ton est donné. À chaque événement public, c'est chant patriotique. Aujourd'hui, c'est un chanteur russe qui chauffe la salle. Responsable de la jeunesse et des sports, le député n'a pas totalement tiré un trait sur son passé. Avant la guerre, il était professeur d'arts martiaux. Il retrouve ses élèves et son tatami pour la première fois en 2 mois. Cet ancien sportif de haut niveau a aussi servi comme officier au sein des forces spéciales de la police ukrainienne. Il partage son expérience avec la jeune République. Философия рукопашного боя – остановить агрессию. Поэтому и учим, как правильно остановить агрессию. Соединяется, тогда гармоничная личность будет, тогда будут патриоты настоящие расти, здоровые, красивые, энергичные, созидающие. Сейчас, секунду. Все на кулаки. Приходишь с большей ответственностью и подходишь к той миссии, которую доверил народ. Вы легитимно избраны. И тем не менее, как можно сказать, это нелегитимно. Да народ сказал, все, не было тут никаких принуждений, не было никаких автоматов, не было ничего. Все было по доброй воле, по согласию и верой в nastayaщее и в будущее. Так что все нормально. Раз. Блока не было. Convaincu du bien fondé de sa mission, le député n'est pas prêt à baisser la garde. Dévoué corps et âme à sa République, il passe le plus clair de son temps dans son bureau parlementaire. Un appartement réquisitionné au rez-de-chaussée de cet immeuble résidentiel. L'élu veut nous expliquer l'origine de son engagement aux côtés des séparatistes, convaincu que la guerre était inévitable. К нам прилетает с такими, обстреливают вот с таких снарядов. Да. Гаубичная. Расстреливают это с таких гаубиц, это гильзы. Все вот это прилетает к нам в наши дома, в наши социальные объекты. Только за то, что мы решили разговаривать на русском языке. Да мы всю жизнь на нем разговаривали. Решили
молиться в тех храмах, в которых мы всю жизнь молились, и чтить те праздники, которые нам дороги от рождения. Турные Вы видите перспективы федерализации в составе Украины, ну, честно говоря, для меня, с того момента, как начали гибнуть мои друзья, родные и близкие, для меня государство Украина стало агрессором. Вот. А те крайние события, которые проходили... Malgré la guerre, l'État fonctionne. C'est en tout cas ce que souhaite nous prouver le député. Il ordonne à l'un de ses plus fidèles lieutenants, un cosaque, de nous conduire à l'université. Nous sommes escortés par des combattants russes. Des hommes en armes au cœur de la faculté. L'image ne choque personne, pas même le recteur adjoint. Все договорено. Да, к вам идут военные. Я ж вот это вот думаю, выйду гляну, что ж за военные. Ну, а тут полувоенные, да? Да, а тут это. Но он сейчас чуть-чуть замер. Подождем, сколько. Ну, не знаю, сейчас я скажу, что... En apparence, rien n'a changé à l'université de Donetsk. Les cours et les examens sont assurés. Mais depuis quelques mois, l'histoire de l'Ukraine n'est plus au programme. Toutes les disciplines sont désormais enseignées en russe. Les diplômes seraient même bientôt délivrés par Moscou. Renvoyé pour corruption avant la guerre, cet ancien professeur est l'artisan zélé de cette petite révolution culturelle. Nommé recteur à la faveur de ses amitiés politiques. Можно показать. Потому что я не просто ректор, я воюющий, можно сказать, революционный ректор. Мы даже успели вот изменить здесь, вернее как, и постепенно будем переводить на русский язык все надписи, все наименования, в том числе и административных. Кадры решаются. Да, кадры абсолютно. Берия, да? Абсолютно правильная, Роман Евгеньевич, формула. Не знаю, Сталин автор или не Сталин, кто автор этой формулы, может быть и Наполеон, а может быть, вот. Мы ждем политического решения высшего руководства России о наших перспективах. И в конечном счете мы надеемся на вхождение в состав Российской Федерации в качестве полноценных и полноправных. Мы возрождаемся, как птица Феникс, да? Как конкретно Абхазия как нас признает. Донецк приветствует вас. Здравствуйте, здравствуйте, бравые хлопцы. Представьтесь, пожалуйста. Александр. Давайте. Alexandre, dit Sacha Dollar. Une célébrité à Donetsk. Ce rappeur chantait il y a encore un an son amour pour l'Ukraine. La guerre est passée par là. L'artiste est aujourd'hui un combattant, chef de bataillon. Такой блюз, такой глюк. Я люблю ее люто и не люблю ее люто. Я люблю ее люто и люто не люблю. Как раз вот эту тему записали в начале марта. Скучаем то, что потому что это как-то сковывает наше движение, понимаешь? Я прихожу там целый день, я там постоянно, я там живу и там ночую. Сестра тут боится, дома сидит тоже, работы нет, она тут как бы дома своя варится в своих мыслях. Сильно много погибло, разрушено. Не зря и Саша, и я говорил, мы не против Украины. Вообще мы любим и Украину, и украинцев, безусловно, не на любых условиях, нет.
Sacha, nom de guerre, le Dentu. Il chante désormais son amour pour Donetsk. L'artiste a renoncé à une vie confortable. Il s'est jeté dans la guerre contre l'armée ukrainienne, aux côtés des forces séparatistes. Время уже пришло брать в руки оружие, уже как бы по-настоящему, так как уже сюда пришли люди, которые стреляли здесь, взрывали. Вот сюда прилетел. Вот прилетело там на остановке, на трамвае. Спальный район города, самый густонаселенный. Lui qui n'avait jamais porté un fusil, dirige aujourd'hui 300 combattants. Le bataillon des mineurs, spécialisé dans le renseignement. Летучая мышь символизирует ночных хищников. Это подразделение зубастики. На кого похоже мы? Ну, скажу так, что без обмана, по особо запутанным делам. Sacha reste discret sur ses activités militaires. Монах, Il préfère nous présenter ses hommes. готов французам привет передать. Вот друг монах, наш боевой товарищ, очень проверенный боец. Моя гражданская профессия вообще шахтер. Я, наверное, скажу по-другому. Это шахтеры ходят каждый день на смерть. На смерть. Это как в бой идти. Да. Поэтому такая дружба, поэтому такие люди, наверное, страшнее в шахту спускаться, чем идти в бой. Потому что да, семьи провожают, не знают, он выйдет оттуда или не выйдет. людей столько умерло. Ну, тут шахты везде шахты. Везде там шахты. Одна шахта, тут другая, тут третья, там четвертая, там пятая. Si Sacha et ses hommes ont pris les armes, c'est aussi pour défendre leur mine de charbon, l'or noir du Donbass, le poumon économique de la région. Exploité depuis les années 30 par des populations déplacées de toute la Russie, ces mines sont encore aujourd'hui au cœur de l'identité locale. Что ты знаешь о солнце, если в шахте ты не был? Civil ou militaire, ce qui unit ces hommes est la fameuse fraternité des mineurs. Мы ж тут тачанку делали у вас. Нам. Ну да, тачанку, помнишь, пулемет крупнокалиберный делали. А не смешите, а вы нам, да? Мы вам, а вы нам. Мы уже второй месяц. Когда мы сами думали, что поднимемся сюда, пройдем. Мы не думали вообще об этом. Le gouvernement ukrainien a suspendu les salaires des mineurs du Donbass depuis la fin novembre. Entre les bombardements, ces hommes continuent à descendre, malgré le danger. Ils doivent entretenir leurs mines pour éviter qu'elles ne s'effondrent. Кому-то надо здесь оставаться, оберегать, а кто-то должен их охранять, отстаивать. Вот эти могилы, которые рядом, наших отцов, дедов, братьев, которые оставили здоровье здесь, в этой шахте. Он плачет, ностальгия. Боль в душе. Malgré la peine, malgré les sacrifices, ces hommes ne sont pas prêts à déposer les armes. Ради этой победы, как бы мы готовы сражаться, если надо будет умереть. А ваше место в новом мире? Заниматься творчеством. Хотелось и хочется, да, выдать дочку замуж за хорошего человека. Хотелось бы дальше видеть родных и близких счастливыми, здоровыми. Même s'il prétend qu'il se battra jusqu'au bout, Sacha veut encore croire en la paix. Il sait aussi qu'il faudra d'abord aux nouveaux maîtres du Donbass s'entendre sur un projet commun
avant de se réconcilier avec leurs frères ennemis. En attendant ce jour, il ne reste assez fidèle que la foi pour ne pas perdre espoir. Une roquette a détruit leur église. Ils se réunissent désormais dans la sacristie. La beauté de leurs chants, la ferveur de leurs prières n'y peuvent rien. Le peuple du Donbass est otage d'un conflit qui le dépasse.